Игорь, чем отличается камин от печи-камина? Печь-камин – это отдельно стоящий отопительный прибор, который не требует при установке дальнейшей отделки. А камин, полноценный камин, это некая каминная топка, так называемая инсерта, которая вокруг облицована облицовкой, либо термокамерой, и, соответственно, требует дальнейшей уже отделки. Мощность, как правило, у этих отопительных приборов совершенно разная. Печь-камины до 12 кВт, до 14 бывает, а камины уже от 14 и более киловатт.